Мы продолжаем освещать самые заметные события. В студии Надежда Саханская. Здравствуйте. И вот основные темы. Плодотворное сотрудничество на Дальнем Востоке. Якутия станет партнером Российской креативной недели. Завершение истории о нарушенных правах. Прокуратура Чурапчинского района провела проверку по обращению граждан. Купание в суровые морозы. Саха-Маржи присоединились к акции «Закаленная Россия. Сильная страна». Спасатели доставили топливо и продукты питания водителям, попавшим в беду автозимника. Напомним, 24 декабря на пульт службы спасения республики поступила информация о том, что из села Сибянкёля в село Сикянкёль выехала колонна из 12 грузовых автомашин. 25 декабря в 10 часов 30 минут на автозимнике была обнаружена колонна автомобилей. Большая часть машин заморожена ввиду отсутствия топлива. С жалобами на здоровье никто не обращался. Спасатели передали водителям топливо и продукты питания. От эвакуации водители отказались. Айсен Николаев принял участие в обсуждении развития проекта «Чистая Арктика» в Министерстве по развитию Дальнего Востока и Арктики. На совещании отмечено, что 2021 год был пилотным для проекта. На старте был получен хороший результат. Волонтеры собрали в арктических регионах более 1500 тонн отходов. В своем выступлении глава Якутии напомнил, что проект начал свою работу в августе этого года в поселке Тикси. Его активными участниками стали Ленское объединенное речное пароходство, уполномоченный по сбору материала, представители Минобороны России. Планируется, что в течение 22-23 годов Тикси будет полностью очищен от металлолома. Якутия станет партнером Российской креативной недели. Глава республики Айсен Николаев подписал в Москве соглашение о сотрудничестве с Роскультурцентром. В его рамках планируется проводить совместные исследования и мероприятия, которые должны способствовать развитию креативной индустрии не только на Дальнем Востоке, но и по всей стране. Подробности в следующем материале. Якутия – это признанный лидер в России в области креативной индустрии. В регионе развивается кино, мода, дизайн, IT-технологии. На недавней премии Russian Creative Awards Якутия попала в топ-5 самых креативных регионов страны, наряду с Москвой и Нижним Новгородом. И в республике действительно много новаторства в этом направлении. Мы первыми приняли тогда концепцию развития креативных индустрий. Сейчас мы понимаем, что, наверное, нам нужно принимать уже закон и о развитии поддержки креативных индустрий. И отдельно у нас еще закон будет все-таки о поддержке нашего кинематографа, потому что у нас кино таким становится тоже базовым инструментом развития креативных индустрий. Но новые подходы нужны не только в творческой индустрии. Якутия одной из первых внедряет креативные решения во все сектора экономики. И мы с вами понимаем, что если работает, не знаю, тракторный завод, но на заводе есть качественный айтишник, дизайнер, маркетолог, то, конечно, КПД такого завода будет гораздо выше. И Якутия выбрала в том числе этот инновационный подход, который не всем пока еще понятен. И я хотела бы, наверное, тут поздравить Айсена Сергеевича, потому что вы сейчас задаете тренд вот в этом правильном понимании других субъектов, как развивать креативную экономику, и что это не просто про творчество, а про долю креативности всего сектора, и в том числе сырьевого. И неудивительно, что между Якутией и Роскультцентром было подписано соглашение. В нашем регионе действительно есть идеи, которые можно масштабировать на всю страну. Например, скоро заработает первый на Дальнем Востоке креативный кластер. Также в ходе встречи прозвучало, что в будущем году Якутия станет партнером креативной недели в Москве. И вполне возможно, это сотрудничество станет еще шире. Мы хотим, чтобы в 2023 году, например, региональная неделя, Российская креативная неделя проходила у нас в Якутске. Мы тоже к этому готовы и считаем, что это как раз может быть приурочено к годовщине работы нашего квартала труда. Можно будет обсудить достижения, посмотреть, какие вопросы возникают. Все сделать, чтобы креативные индустрии у нас в Якутии развивались еще быстрее. Айсен Николаев также отметил, что те дивиденды, которые регион получает от добычи полезных ископаемых, нужно направлять на развитие новой экономики, ориентированной в первую очередь на развитие человеческого капитала, на реализацию того огромного креативного таланта, который имеется сегодня у Якутии. Максим Кардузу, Джур Березкин, Москва.
Граждане, проживавшие в аварийных домах и сироты, наконец получили заветные ключи от нового жилья. Сваи нового дома на улице Чернышевского забили в ноябре прошлого года. Общество с ограниченной ответственностью «Феррис» построило 9-этажный 149-квартирный дом за 13 месяцев. В рамках республиканской адресной программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда на 19-25 годы в этом доме приобретено 112 квартир. Следует отметить, что все квартиры сданы с чистовой отделкой под ключ. У нас был аварийный дом, и нас снесли по сносу. И вот в этом доме мне сегодня должны вручить ключи. Меня переполняет, я вообще не верю, что это со мной, потому что мы 27 лет ждали эту квартиру. И поэтому вот к Новому году такой подарок, сюрприз, прям вот не верится. Прокуратура Чурапчинского района провела проверку по обращению ветерана Великой Отечественной войны о защите его нарушенных прав. Установлено, что весной 2020 года между 90-летним ветераном и его 40-летним односельчанином заключено устное соглашение о строительстве пристроек дома пенсионера. Условия соглашения закреплены в расписке о получении и передаче денежных средств в сумме 50 тысяч рублей. Сторонами определено, что строительные работы должны быть окончены в июне 2020 года. Вместе с тем подрядчик свои обязательства в установленный срок не исполнил. Возвратить пожилому мужчине полученные средства отказался, в связи с чем ветеран обратился к прокурору. Суд удовлетворил заявление прокурора в полном объеме. Прокуратура Чурапчинского района посредством телефонной линии обратился ветеран Великой Отечественной войны о защите его нарушенных прав. В интересах ветерана в суд направлен иск о взыскании с мужчин 50 тысяч рублей, а также морального вреда, определенного заявителем в размере 20 тысяч рублей. Суд удовлетворил исковые требования в полном объеме. В результате нашего вмешательства денежные средства в размере 70 тысяч рублей пожилому гражданину выплачены в полном объеме, его права восстановлены. В ряде самых популярных туристических районов республики сейчас создаются специализированные кластеры. Предприниматели начинают работу над единым турпространством в Хангаласском и Амгинском районах. Также планируется создавать кластеры в Оймеконье и Верхоянье. И если в Хангаласском первые шаги по созданию единого пространства уже были сделаны в турсезоне этого года, то в Амге реализация проектов начнется с 22-го. В отличие от Хангаласского, куда туристов привлекают в основном природными достопримечательностями, Амгинский делает упор на агротуризм. Действительно, это направление может стать настоящей изюминкой сельскохозяйственного района. В целом, концепцию по развитию единого туркластера Агентство по развитию туризма республики для Амгинского района уже составлено. Также недалеко от села Амга на горе Короленко будет построен туристический хаб, центр притяжения туризма в районе. В настоящее время мы реализуем программу по туристическо-рекреационному кластеру Амга. То есть сейчас идет процесс подготовки земельных участков. Местность находится на горе Короленко, где-то примерно 40 гектаров, где-то так. В кластер должны войти предприниматели, занимающиеся туризмом, да? И для них будет созданы условия. То есть будут предоставлены, земельные участки будут предоставлены, и различные программы поддержки. 18 семей Хангаласского района получили под Новый год новенькие ноутбуки. Уроженец района, председатель правления группы компании «Генерация» Артем Яковлев в рамках благотворительной акции «Елка добра» передал 18 ноутбуков фирм Asus и Lenovo для многодетных и малообеспеченных семей района. Одной из счастливых обладательниц нужного девайса стала семья Габышевой Айгуль из села Верхний Бестях. У нас многодетная семья, и я самая старшая. У меня есть 5 сестер и младших братьев, и нас двое, кто ходит в школу. Это я и моя младшая сестра, остальные ходят в садик. Я благодарна за такой предновогодний подарок. Этот ноутбук нам очень нужен будет для учебы онлайн. Закаленная Россия – сильная страна. Под таким названием 3-й год подряд проходит акция здоровья по всей стране. Несмотря на суровые морозы, общественная организация здорового образа жизни и закаливания Саха-Маржи в стороне от акции не осталась и также приняла в ней участие. В этот день любители зимнего плавания и закаливания всех субъектов страны обливаются водой, погружаются в воду океанов, морей, рек и водоемов. По данным Якутского управления гидрометеоцентра, сегодня утром температура в воздухе в Якутске
Минске составила минус 48 градусов. Отметим, что саха-моржи купаются в холодной воде каждый день. И каждый день снова и снова прорубают прорубь, так как она успевает покрыться 15-сантиметровой корочкой льда. Подготовка занимает около часа. В это время устанавливают палатку, топят печку-буржуйку. Самые опытные моржи переодеваются прямо на улице. Я моржую более 30 лет, а так я закаливанием начал заниматься с 8 класса, снегом обтирался из-за того, что я много болел. И это здоровье. Оно силу духа дает, очень такую силу дает, энергию, и человеку дает здоровье. Ну какой секрет, когда у нас вот палатка только вот эта сегодня только принесли, а так мы без палаток, без ничего. Необходим, конечно, балок, дом. Вот. А так очень суровая зима. Сегодня, 25 декабря, католические христиане отмечают Рождество. В связи с этим Санта-Клаус по традиции выехал из своей деревни в Лапландии, чтобы успеть раздать подарки детям по всему миру. Перед этим он записал видео поздравления. Подробности расскажет Яна Пашаева. Санта-Клаус покинул свою деревню в заснеженной Лапландии, чтобы успеть доставить подарки по всему миру. Он показал, как провел последние моменты перед поездкой. Эльфы пели рождественские песни под гитару, а сам он принимал посетителей. Ежегодно в резиденцию Санта-Клауса приезжают около 500 000 человек. Но из-за коронавируса туристов стало намного меньше. В прошлом декабре его навестили только 11 000 гостей. Правила посещения тоже изменились. С Санта-Клаусом можно общаться только через стеклянную перегородку, и его нельзя обнимать. Последние 2 года были особенными. Для нас это долго, но представьте, каково это для 6-летнего ребенка. Это треть его жизни. В пиковые дни Санта-Клаусу приходит до 30 000 писем в день. По словам эльфов, в этом году многие дети просили одежду, конфеты и желали, чтобы пандемия закончилась. Давайте сделаем это Рождество счастливым и незабываемым для всех. Финский метеорологический институт информирует Санта-Клауса о погодных условиях во время его путешествия. Ему также помогает компания «Финавия», которая управляет аэропортами Финляндии. У Санта-Клауса есть разрешение сесть в любом из них, на тот случай, если оленям потребуется отдых. Ну а Краснодарский парк предпринимателя Сергея Галицкого озарила новогодняя иллюминация. Красочными огнями залились дорожки и здания на территории. На кадрах дрона можно увидеть цветовые инсталляции цветов, птиц и новогодние атрибутики. Огни украшают центральный водоем, туристические дорожки и фонтан-водопад. Фигуры светятся белыми, розовыми, красными, синими и зелеными цветами. Кроме того, на территории парка вновь установили электрический шалфей. Тысячи фиолетовых лампочек будут создавать праздничное настроение на протяжении всего зимнего сезона. Напомним, строительство парка «Краснодар» площадью в 23 гектара началось в 2016 году. Техническое открытие состоялось в сентябре 2017 года. К этому часу это все новости. Оставайтесь с нами.